И нас ждет традиционный сезон простуд. Тема нашей сегодняшней рубрики «История болезни» – такое заболевание, как ОРВИ. То есть острая респираторная вирусная инфекция. Принято считать, что это самая банальная болезнь, которую даже лечить не надо, она пройдет сама. И существуют всякие домашние средства, которые передают из поколения в поколение. Что же нужно выпить и что куда закапать для того, чтобы она быстро покинула ваш организм? Хочу спросить у зрителей в зале. Как часто вы простужаетесь? Вы? Ну, где-то 3 раза в год, когда холодно. Так, прошу вас. Ну, чтобы температура поднялась до 38, продержалась хотя бы 2 суток, это было 8 лет назад. Ага. Ну, а простываете как часто? Как холодно, так и простываю. Ну, сколько раз примерно в год? Ну, 2-3, но температура толком не поднимается, и к вечеру совершенно нормально себя чувствую. Как лечитесь? Никак. Понятно. Вас прошу. Я простужаюсь почти каждый месяц. Это не дай бог карма, каждому. Это заболевание, Это ужасно. которое вы наверняка сами лечите, правда? Конечно, да. Потому что к врачу ходить неудобно. Ну что, дома, А что во-первых. неудобно? Он живет за забором под 7 замками? А как же работа? Выходных нет. Почти нет. Я живу на 2 дома, у меня мама не очень здорова. Поэтому у меня, можно сказать, в моей жизни выходных практически не бывает. Пойдемте со мной. Бедная вы наша. Как вас зовут? Татьяна, Сколько вам лет? 35. Дети? Нет. Как раз большая проблема, между прочим. Муж есть? Конечно. Муж есть, детей нет. Да. И каждый месяц ОРВИ. Да. Какая-то связь нарисовалась. Да. Да. Нет времени. Да. Ну что ж, дабы нанести первый удар по мнению, что ОРВИ это банально, давайте приступим к опознанию. Кто же вас так обижает каждый месяц? Вот этот вирус. Или, может быть, вот этот. Вы знаете, этих вирусов, которые могут вызывать ОРВИ, их более 200. Наверное, каждый по очереди нападает. Нет, может быть один и тот же в течение короткого промежутка времени. Как страшно. Жить вообще страшно, а вот не лечиться еще страшней. Настала пора вас как-то мотивировать лечиться. Давайте посмотрим, как же вирус развивается в организме. Когда вирус попадает в дыхательные пути, а надо сказать, что он попадает чаще всего от других людей, вот, он попадает в них, проникает через слизистую, внедряется в подслизистый слой и там поражает клетки нашего организма, заставляя их его реплицировать, то есть воспроизводить, после чего клетка погибает, а новые вирусы распространяются по всему организму, вызывая такие симптомы, как повышение температуры, боль в горле, насморк, головную боль и общую слабость. Лечение, естественно, назначает врач в соответствии с эпидемиологической обстановкой и его знаниями врачебными. А какие все-таки меры предосторожности, вы знаете, чтобы не заразиться? Маска защитная. Вы себе примерно представляете размер вируса? Примерно. Маленький. Угу. Очень. Да. Ну, как вы думаете, если воздух проходит через маску, вирус проходит? Наверное, тоже. Нет, не проходит. По очень простой причине, что вирусы чаще всего распространяются воздушно-капельным путем. То есть, когда человек, например, чихнул, и частицы его слюны зависли в воздухе. Ну, примерно так, как это происходит, посмотрим на экран, когда люди чихают. Это специальная, во много сотен раз замедленная съемка, на которой показано, как именно происходит процесс чихания. Человек не замечает, как это происходит, чихнул и чихнул, но на самом деле во время чихания воздушные массы двигаются со скоростью 160 км в час. На несколько метров, распространяя взвесь слюны и слизи, в которых, естественно, содержится вирус. Посмотрите. Вот так поступают люди, которые во время ОРВИ ходят на работу. Какой ужас. И вы тоже. Очень плохо все, очень плохо. Именно по этой причине люди носят маску. Может быть, даже
не столько для того, чтобы не заразиться, сколько для того, чтобы не заразить окружающих, когда чихают. А что же... Витамины чудесные пьете? Ну, конечно, аскорбинку обязательно. Правда, должен вам сказать, что эффективность применения аскорбиновой кислоты в данном случае достаточно невысокая. То есть пить аскорбинку в огромных количествах бесполезно? Для профилактики простуды. Давайте, наконец, вместе со всеми учиться, что же необходимо делать для того, чтобы действительно уменьшить риск заражения. Ну, во-первых, очень важно дышать носом, потому что носовые ходы выделяют особый фермент, который называется лизоцим, и который обладает противовирусным действием. Поэтому, если к нам в носовые ходы попадает вирус, этот фермент его тут же инактивирует, то есть разрушает. Поэтому стараемся как можно меньше, особенно в людных местах, во время эпидемии ОРВИ, дышать ртом. Ротик закрыли и носом. Не обязательно так быстро, можно медленно. Достаточно, Дальше да. можешь не дышать. Очень важно осуществлять гигиену носовых ходов, потому что зимой, особенно в помещении, где воздух сухой, носовые ходы быстро пересыхают. И это, соответственно, приводит к тому, что они травмируются. И вирусу значительно проще проникнуть через травмированную слизистую, нежели через здоровую. Поэтому для того, чтобы слизистая нормально функционировала, мы с вами берем небольшое количество соли. Вот так. Добавляем чуть-чуть воды. Делаем такой солевой раствор. Для того, чтобы понять, какой он должен быть по солености, это достаточно просто. Он должен напоминать по вкусу человеческую слезу. Сделали вот такой раствор. Взяли пипетку. Закапываем. Прошу вас. В одну ноздрю и в другую. Вдыхаем. В другую. Дело в том, что, во-первых, происходит увлажнение слизистой, а во-вторых, соль усиливает отхождение слизи, то есть носовым ходам легче очиститься от этого, в чем мы сейчас убедимся, высмаркиваясь правильно, то есть поочередно правой и левой ноздрёй, в салфеточку, по очереди. Для профилактики сколько раз это надо делать, доктор? Ну, во время таких эпидемий это необходимо делать 3-4 раза в день. Далее. Обязательно мыть руки, потому что не только продукты чужого чихания могут приводить. Своей жизнедеятельности. Ну, вы можете просто брать руками Понятно. какие-то предметы, на которые кто-то чихал. Да, и после этого Понятно. есть, пить. А что, у нас мыла нет? У нас мыло уже непосредственно в воде. Слушайте, как всего много интересного. Ой, а сколько вы еще узнаете? Вот вам салфеточки, специальные бактерицидные тоже. В зимнее время, в осеннее и зимнее влажность воздуха резко снижается. И это, в свою очередь, очень плохо сказывается на барьерной функции слизистой носа. Для того, чтобы ее поддержать, необходимо пользоваться увлажнителями. Это могут быть современные электронные увлажнители воздуха. Это может быть мокрая простыня, которую повесили на полотенце. Это может быть обычный пульверизатор. Я, с вашего позволения, слегка поувлажняю воздух в студии. Прекрасно. А для чего это делать, доктор? Потому что, когда влажность высокая, слизистая не пересыхает. Ее барьерная функция значительно выше. Очень важно правильно одеваться. Но некоторые люди считают, что правильно одеваться – это одеваться очень-очень тепло. В результате они потеют. И после этого им становится жарко, они начинают раздеваться. А тут сквозняк. И переохлаждение. И переохлаждение. Поэтому одеваться надо так, чтобы с одной стороны не мерзнуть, с другой стороны не перегреваться. И, наконец, очень важно просто проветривать помещение, так, чтобы не было застоя воздуха. Татьяна, вам к скольким на работу? К 10 утра. Прекрасно. Запишитесь на 9 утра к оториноларингологу. Хорошо, я так постараюсь сделать. Присаживайтесь. Поговорим с экспертом. У нас в студии Татьяна Юрьевна Романенко, врач высшей категории.
Татьяна Юрьевна, ну вот видите, как все равно легкомысленно у нас народ относится к ОРВИ. Люди относятся легкомысленно к своему здоровью в целом и к проявлениям этой болезни, которая называется ОРВИ. Все про нее все знают, все знают, как с ней бороться, но, к сожалению, проигрывают в этой битве с монстрами, которые называются вирусы. Вы совершенно правильно все рассказали, что делать, чтобы не заболеть. А я бы хотела, в свою очередь, сказать, чего не нужно делать, если вы уже заболели. Первое. Относиться к этому вопросу легкомысленно. Идти на работу не только потому, что наше состояние здоровья позволяет тебе справиться с этой болезнью, но еще и потому, что мы не знаем, какой возбудитель вызвал ту или иную болезнь. Грипп это, парагрипп, риновирусная инфекция или какая-то еще другая инфекция, которая может привести с большей вероятностью к развитию осложнений. Второе. Наплевательски относиться к насморку. Насморк – это очень серьезное заболевание. Промывать нос – это обязательно. И ни в коем случае не злоупотреблять теми средствами, которыми пестрит наша реклама. Те средства, которые вылечивают нас от простуды за один день. Вот такого не бывает. И чтобы поправиться, нужно 5-7 дней в случае неосложненной инфекции. Вот эту цифру 7 дней нужно запомнить. Почему? 7 дней мы болеем, представляем угрозу для окружающих, и еще 7-14 дней мы крайне ослаблены. В этот момент мы можем подхватить любую инфекцию, так называемую уже бактериальную, которую опять-таки нужно лечить вместе с доктором. Еще один момент. Ни в коем случае не нужно бежать в аптеку и скупать те чудодейственные средства, которые называются иммуномодуляторами. В большинстве случаев у всех людей иммунная система достаточно крепка и в состоянии справиться с этой инфекцией. И пятый момент, на что я бы хотела обратить внимание. Не нужно снижать температуру, если она ниже 38,5 градусов, потому что высокая температура – это выработка определенных веществ, которые убивают вирус. И вот эта высокая температура помогает нам быстрее поправиться. Соблюдение вот этих простых правил позволит вам быстро справиться с этой коварной инфекцией и не